Протекаешь при чихе? Это лечится. Разбирая методы. От того, что слабее, до того, что работает мощнее всего. И без скальпеля. Кегель в одиночку. Работает, но только на самой ранней стадии. При спазме мышц может и навредить. Тренировки тазового дна под контролем специалиста. Уже не вслепую, а по твоей причине. Эффект выше. Нити. Поддержка тканей малоинвазивно, без разрезов. Инъекции. Точечно укрепляют зону. Амбулаторно, без наркоза. Видишь, операция – это вообще не первая строчка. Большинству скальпель не нужен, но метод зависит от причины. Слабость, спазм или опущение. Поэтому сначала осмотр. Здесь говорю то, о чем ты стесняешься спросить. Подписывайся.